Ребятки, доброго утра. В общем, я в лесу, ребят, сегодня разведка по боровикам. С красноголовиками все в порядке. А вот боровичков еще, ребят, нету. Но я понимаю, что они сегодня-завтра должны выйти, и как бы стараюсь, если есть свободное время, прокатиться. На мотовездеходе, бор у меня недалеко от дома. Красота, в общем. Кто там писал, там, что я 500 рублей там заработал по грибам, там больше потратил, сжег бензина. Нет, ребята. Во-первых, он особо не кушает, этот транспорт. А с другой стороны, вы даже не знаете, где я хожу. Я не уезжаю тут за десятки километров. Это все возле дома, ребята. Небольшие бары. Так как мы живем в лесу просто. Прохладно, ребят, 12 градусов выезжал. Даже одел трубу. Труба спасает. Потому что, блин, прохладненько даже. В общем, ребят, что? Совсем другая локация. Это беломошник. Белый мох. Чернишечки. Посмотрим. Посмотрим, ребята. Боровички. Погуляем. Так. Чуть по чуть, так скажем. Потому что до обеда дождь. Сегодня выходной. До обеда, точнее, дождя нету, а после обеда жесткий сильный дождь. Погнали. Ну, по заходу сразу есть понимание, ребят, что боровики не вышли. Ну, может, где-то один-два там и вышел, конечно. Вопросов нету, но когда всход, ребятки, тут понятно сразу, что начинается возня. И просто не хотелось пропустить момента подсобрать до поездки. Я уже вам говорил, что намечается жесткая экспедиция. И вот до поездки подсобрать бы, потому что уедем на неделю. Не хотелось бы пропустить белые грибы. Ну, я так понимаю, что тишина. Белых грибов нету. Они еще не вышли. Красноголовики, да. Понятное дело. А вот с белыми еще проблема. Видите, какая разница, да, друзья? В принципе, где я собирал красноголовики, это не очень далеко отсюда. Ну, красноголовики-то вышли, а белые-то еще нет. Соответственно, хоть и грибы, грубо говоря, одинаковые, ну, чем они отличаются? Ну, в принципе, отличаются, да. Но эти грибы растут, этих грибов нету. Также и наоборот. Бывает, что белые выходят, а красноголовиков еще нету. Точнее, они выходили, но они не вышли второй раз, допустим. Очень интересно вся эта система. Так что здесь тоже. Опа. Нашел, ребята. Боровичок. Старичок. Ну, есть. В принципе, как и говорил, ребят, ну, штучный-то, может быть, и есть в мху. Такой, как будто плотненький. Сейчас посмотрим. Что тут у нас? Вот нога, ребята, мощная. Офигеть, там нога. Целое ножище. Как-то он там криво. Как-то, видите, ребята, его расперло. Я даже корень сломал. Он чистый. Чистый белый, ребята. Ну, так скажем, боровик
В мху кривой немножко, но наш. Хорошая, плотная шляпка. Нормально. Вот в черничнике один стоит. Посмотрим дальше. Ну, вот такое место, видите, ребята. Белый мох присутствует, но так, пятнами. А здесь прям такой черничник матерый. Брусничник, черничник. И вот в этом месте стоит, ну, такой уже порядком. Не такой прям молоденький, такой уже. Ну, прогуляемся, значит. Посмотрим еще. Я уже хотел уходить отсюда. Белые грибы, ребята, для меня как классика, что ли. Ну, прям вот тихоохота именно связана вот именно с этими грибами. Потому что какое-то уважение, что ли, присутствует. Хотя по вкусовым качествам многим он не нравится. Допустим, у меня дома больше нравится красноголовик, чем вот белый гриб. Ну, не считая там лисичек, груздей, по ценовой категории я имею в виду. Рыжиков. Но это просто гриб сам по себе красавец. Тут по-другому ничего не скажешь. И такое прям уважение мне к ним. Я просто в кайф пособирать такие грибы, ребят, понимаете? Так что как-то так оно у меня. И в чем понимание, что вот на рынках, в ресторанах, да, порция белого гриба очень дорого стоит. А все, ребята, все понятно. Может, кто-то, конечно, и не знает, но шампиньоны 5-10 научились выращивать искусственно. Также и там клубнику, чернику. Она уже растет в парниках. И городской житель спокойно едет и покупает. Правильно? А вот белые грибы, ребята, так и не получилось искусственно выращивать. Так как здесь своя какая-то зона такая. Это, во-первых, белый мох. Это, во-первых. Во-вторых, это бор сосновый, причем немаловажно. И вот именно туманный воздух. Что-то вот как-то вот это все, ребят, работает. И, в общем, искусственно это никак не сделать. Соответственно, белые грибы порядком дорогие в ресторанах, я имею в виду. Ну, может, кто-то и знает порцию белого гриба там в каком-нибудь там среднем ресторане в Москве, допустим. Напишите, ребята. Вот еще один браточек, ребят, но он хана ему. Мягенький, такой уже уставший. Если в мху он еще сохранился как-никак, то здесь на открытом полянке он, не знаю, завял, что ли, так скажем. О, я только хотел сказать, ребята, рядом случайно нету? Вот он, ребята. Кайф. Сдалека я, кстати, увидел. Думаю, подойду, потому что, ну, как правило, они должны рядом стоять. Класс. Тоже какой-то, ребят, прям, не знаю, прям впился. Сейчас аккуратно почищу, чтобы сохранить больше мяса. Понятно, что дома еще, ребят, помоется там, обработается. Не знаю, червивый, что ли? А нет, ребят, чистенький. Ну вот такие грибы, ребят. Правда, тоже какой-то, видите, аж сломал ему шляпку. Я люблю собирать. Просто один гриб. Я находил гриб, не помню, ребят. Взвешивал даже. Что-то 800 грамм, что ли. Был один гриб. Представляете?
800 грамм просто. И вот у него такая нога, вот такая небольшая шляпка, ну вот прям, не знаю. Сейчас даже, может, ставлю кадр, ребята, чтобы, ну, не быть голословным. Найду что-нибудь, покажу вам. Вообще мощь. Сергей Витальевич такого видел, нет? Ну да, смотри-ка, нога, блин. Ребята. Это бомба, блин. Вот это бомбяк. Смотри, какая нога. Ага. Жесть. Килограмм просто, ребята. Так я оставляю его. Вообще зверюга. Да. Вот это, конечно, мутант, ребята. Это поганка. А? Ворон ругается. Меня, наверное, увидел. Ругается. Очень красиво, ребята. Вот так светло, смотрите. Он беломощник, он так отсвечивает. И вот когда грибы растут, вот эта черная шляпка, боровая, да, ее видно сдалека прям. И у кого зрение хорошее, вот так можно прям нормально вот так осматривать. Не когда ты набредешь на него, да, допустим, в упор. Сдалека можно видеть. Но это когда пойдет дело. А так разведка показала, что делать нечего, ребят. Поеду я за красноголовиками, раз приехал. Соберем очередную пятихатку. Кстати, написали в разных городах, сколько бы стоило. Там суммы до 4000 за ведро. Да. Такие расценки, конечно. Ну, понятно, что у кого-то это в доступности, у кого-то это не в доступности. У кого-то вообще таких грибов нету. Вот такие расценки, да. Ну, у нас вот плюс-минус. Ну, с белыми, да, можно если вот белых, то можно там рублей 700 выручить. Ну вот иду, да, ребята, иду, набрел. Смотрите, стоит. Ждет красавец. Пушка. Вот тупо один стоит. Блин. Там, ребят, вообще зверюга такой же. О, какой. Какие-то они такие, видите, ребят, прижатые. Ну, в мху, да, возможно. Сейчас опять же максимально аккуратненько срежу. Андрюха, у тебя же есть нож. Зачем ты режешь? Ой, зачем ты вырываешь? Ой, устал уже говорить. А, братва, какой? Первый сорт. Он даже пахнет по-своему, блин. 3 грибочка, ребят, дно закрыто. Вот стоит одиночечка. Что делать? Что, еще пройдем? Давай-ка еще посмотрим. Ну вот так тупо, да? Хороший, крепкий, хороший грибочек. Вот тупо. Как-то опять же один. Говорю, вот только-только, друзья, начинается. Только-только начинает. Так что скоро будет, ребят. Скоро будет. Вот так вот мощно. Главное не упасть в грязь лицом. Самое интересное, что есть уже понимание, что вот только начинается, но опять же
Я знаю, что люди приезжали. И, ну, срезов. Тупо не видно даже срезов. Когда идешь и вот видишь срезы, ну, значит, выходили там, да, грибы, возможно, собрали. Не, здесь вот так, ребят, пусто. Сыроежки, понятно, всякое разное стоит. Но именно белых грибов нету. Так, друзья, вышел на развилку. Вот там еще есть на горе борик небольшой. Такая гора неприятная. Туда залазить. Ну, сейчас заеду с той стороны. Может, на горе. Может, на горе стоят. Проверим. Поехали. Пока что-то дождик замокрел. Вон тут сейчас заеду, посмотрим. Резкое торможение, ребята. Смотрю, стоит. Смотрите. Да? Красавчик. Возле дороги. Что-то лечу. Смотрю, бац. Есть. О, какой. Опа. Еще один, что ли? Ну. Смотрите, малыш, ребята. Опа. На дорожке. На полянке выросли. Класс. На дорожке, друзья. Ладно, раз такая пьянка, то пройдусь лучше тогда пешком, не на мотоцикле. Здесь небольшой треугольничек такой между двух дорог. Расход. Здесь бывает тоже стоят. Ну, не бывает, а стоит. А вот он, ребята. Ну, что-то большевато, конечно. Не знаю, сейчас проверим. Да, он такой мягкий, ребят. Он съеден вообще. Ну, сразу по нему видно, что мягенький. А вот эти малыши, да, вот они только вышли. Сейчас передвигаются, ребят, по бору. Этот бор даже когда-то горел. Когда-то горел. Так, не знаю, вот видите, уже плохо видно, но вот именно вот. В общем, пожар был здесь, ребят. Переживали, что грибов здесь не будет больше. Нормально, лес остановился, все хорошо. Просто очередное доказательство: в лесу с сигаретами, там, спичками надо быть очень аккуратно. Лисички, сестрички. Надо аккуратненько, друзья, потому что огонь, блин, ничего не оставляет. Забирает все. Штурмую гору, друзья. Видите, не знаю, на камеру, наверное, непонятно будет. А вот такое пригорье. Спуск. Ну и как бы тоже бор. И не зря, ребят, смотрите. Какой брат. Это Андрюха говорит, все братья. Да, конечно, все братья. Но это не брат, что ли, это братишка просто. Тут такая небольшая тропинка как будто. И стоит, ждет меня, а? Мягкие, ребята, блин. Да. Вообще жестко поедем. А вот красноголовики чистые. Вот сейчас 3 ведра, когда собирали, обрабатывали, вообще, ну минимум вообще там децл. Нормально все с ними.
А вот белые, ну вот эти, правда, чистые, которые в мху прям жестко. А здесь все-таки так. Так, ну что, ладно. Поднимаемся дальше. В общем, поехали, ребята, за краснюками. Красных, белых я себе на жареху собрал. Первые в этом сезоне. А краснюков соберем. Бензин у меня вроде есть. Все нормально. Колодки песок попал, скрипит. Притормози, говорит, брат. А что такое? Светофор. На красный, говорит, куда поехал? Я говорю, понял. Здесь вон еще один. Старенький. Еду, смотрю, стоит. Вдоль дорог частенько попадается. Захожу в бор, ребята, первые метры. Сразу красноголовичек. Смотрю тут. Вообще, ребята, красавец стоит. Ой-ой-ой-ой-ой. Мать моя женщина. О. Смотрите, ребята, ну красавцы, а. Пушка. Только захожу, и вон сразу, пожалуйста, стоят. Так, потемнело. Время у нас 10:48. И, в принципе, есть времечко. Как раз должен успеть до дождя. В час начнется сильный дождь. И ну, что-то 5 часов, что ли, он будет идти. А нам пока ни почем, ребята. Просто косим. Подкашиваем пока красных. Красных много, да. Вот, пожалуйста. Далеко ходить не надо. Вот они молодые, блин. Сочные, говорит. Мощные. Просто бомба. Сочные, мощные. Вот когда мы здесь были? 2 дня назад заезжал. Ну, пожалуйста. Если они идут, значит они идут. Вот в начале сюда же тоже кто-то заезжал, приходил. Следы были там по ручью. Соответственно, тоже собирали. Не, ну. Что-то можно сказать, ребят? Тем более в начале, когда заходишь, в принципе, все через вот это место проходят, а потом уже разбегаются по бору. Так что подосиновик вперед. Не, ну тут просто мощные ребята. Пока так ложу, не чистить с ведерком. Потом останавливаешься и сыроежки какие красотки.
Смотрите, вон, вот эти раз, два, три можно брать. Вообще. Такой ветер поднялся. Не люблю, когда такой ветер. Все хрустит. Так. Неприятно, когда в лесу вот такой ветер. Не то, что как-то страшно. Ну, я уже говорил, наверное, что вот с ветром можно набрести на кого-нибудь. А так нормально. Этот лес, ребята, я знаю вообще с детства и как свои 5 пальцев. Соответственно, закрытыми глазами я выйду отсюда. По поводу этого, если там кто-то переживает, что заблудиться, не заблудиться. Нет, друзья, это так. Мелочи жизни, так скажем. Что там у нас светится? Нет. Это у нас обманчик. Вот это уже хороший. Это уже наш, ребята, пациентик. Отличный. Отличный. Место мне здесь очень нравится. Вот это. Такая полянка. Вот там большой переросточек стоит. Вот. Возле него вроде как наш. Ну да, друзья. Видите, большой стоит. И вот вымахал недавно. О, хаща. Такие они, ребята, смотрите. Крутые. Ой, пушка просто. Как бы не собирали, ребят, смотрите. Вот видите, переросток стоит, там переросточек стоит. Вот тут переросток стоит. В общем, все равно пропускают люди грибы. Вот они вырастают до таких больших уже. Ну, понятно, что сгнивают потом. Хорошее место здесь. Надо вот эту лазейку обязательно пройти. Частенько здесь попадается. Хотелось бы, ну так, свою суть донести, что ли. Вот, по поводу среза, да? Почему ты выдергиваешь гриб, а не срезаешь? Ладно, хорошо, ребят, смотрите. Когда вот, допустим, такое место, и гриб растет, да? То бишь нам ничего не мешает подойти его за подлицо, грубо говоря, срезать. Хорошо. А вот, допустим, взять мох, как правило, вот сегодняшние грибы, они все в мху стоят. То получается, вся нога, ребята, она спрятана в мху. И вот торчит только вот столько ноги и сама шляпка. И получается, нам надо будет вот как-то вот так резать, чтобы достать наш грибочек. Вот видите, да, вот так. А так бы я его срезал, ну, примерно вот так. Это больше полножки оставляю я в земле. Так что прям вообще не понимаю. Думал, братишка. Не. А вот тут братишка.
Вот тут прям что ни на есть, ребята. Просто красавец. Вот видите, смотрите, сколько нога у него спрятана. Вот если я буду резать вот так, ну, я не знаю. Маховик, что ли? Надо тормознуть, чай попить. Но красавец маховичок, ребята. Тоже заберу. Шикарный. Чистенький. Маховик мне не жалко ножку оставлять. А у белых, когда нога, ребята, 300 грамм, оставлять там пятку такую, тоже, наверное, не есть хорошо. Вот вернулся, а тут, кажется, стоит такой на полянке. Ну, допустим, вот так. Как вы говорите. Вот видите, сколько ноги, грубо говоря, осталось в земле. Это чисто мои доводы. Пускай все остаются при своих. Почти ведерко, друзья. На полянке, друзья, малыши, карандаши. Ой, дали какие? Просто малыши. Полянка открытая такая. И маленькие стоят. Ой, какой, друзья. Просто красавчик. Стоит, блин, ждет меня. О, просто великолепный грибочек. Опа. Потихоньку иду, друзья. Кайфую. Сегодня, понятно, разведка была по боровикам. Сами все видели. Ну а что, подсобрать не грех. Подсобрать не грех. Тем более, говорю, не пешком, вообще кайфую. А он там, друзья, нас ждет. Вообще там прелесть. Издалека прям его вижу. Четкий. Четкий брат. Вообще. О, не один даже, а два. Опа. Вообще класс. Даже два. Кстати, вспомнил пару комментариев. Комментариев 3-4, наверное, приходило. Что за агрегат у тебя, Андрей? Ну, кто давно, тот, наверное, видел. Я показывал и обзоры, и что почем там.
сколько лошадей там и так далее. Компания Тафала, ребята, мотовездеход. Вот данная моделька у меня очень мне нравится. Прям вообще шикарно. Вот именно кто вот охотник, ребята, вот не знаю, там петли ставит, там, ну, по грибы, по ягоды. Но это просто великолепная техника. И смотрите, ребят, кто стоит. Краснокнижник, как вы мне писали. Красноголовик белый. Что его нельзя собирать. Надо пройти мимо. Я не знаю. По грибам я такого, ребят, чуда не слышал. Красноголовиков у нас очень много. И они у нас попадаются. Вот малыш. В общем, техника, ребят, просто вещь. Ссылочки там у меня есть. И не знаю, работает, не работает. Промокод, в общем, ну, можно уточнить, узнать. На всю продукцию, ребят, на мотособаки, вездеходы, вот это мотовездеходы, снегоходы. Действует промокод. Пока еще, наверное, действует, друзья. 10 тысяч рублей при заказе. Просто надо сказать Дрюня. Ребята вам десятку скинут. 10 тысяч это хорошая скидка. Как минимум можно отбить дорогу. Ну, имею в виду транспортную и так далее. А так, техника не на радость. Он у меня не новый, но сами видите, ребята, бегает. Вообще класс. Просто класс. Ой. Вот это вообще, ребята, прелести, блин. Такие вообще обожаю, толстоногие. Офигенно. Крутой лес, ребята. Я его заметил вообще за метров 50, наверное. Видите, он стоит прям как раз на открытом. Так шикарно его видно. Вообще просто красавец. Вообще крепкие, блин, классные. Друзья, я ведро набил. Вообще, смотрите какие. Сейчас ведро оставлю. Еще серединку здесь крутанусь. Я по краю прошел. Так, чисто налегке. Сбегаю быстро. В принципе, все. Ведерко готово. Пятихаточка у нас очередная есть. Стоит парнишка. Опа. Сейчас быстро, друзья, крутанусь. У меня, в принципе, рюкзак, пакет еще есть. Проблем не составит куда-то их сложить. Вон, видите, они какие, ребят. Малыши. Карандаши. Полянка тут такая. Раньше здесь чисто было. А потом какой-то год ураган был. Вот попадало все. Завалило так. А так вот тут красиво очень. Вы там, если что, друзья, подсказывайте мне. Мало ли пропускаю. Грибы вообще надо ходить вот так смотреть. Раз. Потому что за деревом стоит. Ты не видишь. Два. В общем, кружить надо. Тогда результат получше будет.
Да, ребята, стоят. Стоят. Ох, фига. Крепкая какая. Нога у него. Вообще, там что, еще один, что ли? Прям в дереве, да? Но, смотрите, ребята, прям возле дерева вырос. Вымахал. Ну как вырос? Растет еще. Рос. Забрали. Пушка. Надо достать пакет. Потому что в руках уже не поместится у меня. Все как на подбор, да? В середине бора. Они здесь как на подбор. Еще один. Вот с красноголовеньками проблем нету. Грибочков много. Ладно, какие ребята. Красавцы. А с белыми пока ждем. Ну все, в целом сейчас тут крутанусь по полянке этой. И на выход. Пока иду, вот особо так даже не петляю. Иду по прямой, да и иду. Попадаются. Под деревцем, друзья. Очередной. Нельзя серединку попер. Сколько уже вон. Штук с десяток-то я ковырнул. Ну, штук 8 точно есть. Блин. Красота. Охота петь даже, друзья. Идешь, блин, вообще, ну никого нету, ни души. Ни души. Вот женщина там наверху попалась. Вон никого нету. Гуляешь сам по себе. Не бегаешь. Да, бывает, что приезжаешь, слышишь там голоса. И уже там начинаешь маневрировать, так скажем. Там свои путики проходить. Что-нибудь еще. А тут вон хожу. Ведро он там оставил на тропинке. Ну к такому вообще грех не подойти, ребятки. Переросточек, смотрите, стоит. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Смотрите. Нога просто как камень. Блин, ну и чистые, главное. Главное, что чистые. Получается 100% забираешь. Бывало, конечно, что грибы как будто бы и есть, но надо проверять прям хорошо. Там червивый выбросил, там грязный выбросил. Как будто бы ты много грибов нашел, а забрал только на жарежку. А вот когда осень, ну это обычно когда летом, конечно. Когда вот первые грибы, тепло. А когда осенью, вот тогда осенью, да. Червей нету. Забираешь полностью. Соответственно, каждый гриб ты вложишь в корзинку, там кузовочек. У тебя пополняется, ты ничего не выбрасываешь. Фига шутя прошел. Так, друзья, ну что, хорошая тихая охота получилась. Здесь штук 15 красавцев, ну и здесь, в принципе, все как на подборы, ребята. Разведка по боровикам, походил. Ну, сами все видели, что пока тихо.
Будем ждать. А так, по красоголовикам, ребят, отлично. Все, поеду домой. Сейчас скоро дождь, ребятки. Одеваем трубу и вперед. 12 часов у меня есть, ровно час, чтобы свалить. Надеюсь, доберемся без дождя. А так, просто мощно. Все, братцы, давайте. Погнал. На выходе, ребята, боровичок.